Здравствуйте, друзья! Мой видеопост о воспалении верхних дыхательных путей вызвал у вас много откликов. Большое вам за них спасибо. Я решил с вами поделиться своим результатом. Еще в школе, в студенческие годы и когда я уже вовсю работал хирургом, меня сильно беспокоил этот сухой, изматывающий, остаточный кашель после перенесенного ОРВИ. Он был настолько мучительный, что я даже вдохнуть глубоко боялся, потому что тут же начинал закашливаться. И длиться этот кашель мог даже месяц. То же самое беспокоило и моих детей. Я специально приобрел портативный ультразвуковой ингалятор, и мы вместе с детьми делали себе увлажняющие ингаляции. Клеточным питанием я уже пользуюсь больше 30 лет. И где-то через 5 лет после использования клеточного питания я случайно в нише раскопал свой запылившийся ингалятор. И только так я понял, что нас уже долгие годы в семье не беспокоит этот остаточный, сухой, изматывающий кашель. К хорошему быстро привыкаешь. Подписывайтесь на мой аккаунт «Доктор Коновалов». Здесь много ценного и полезного для вас.